Пошли. Пойдемте. Добрый день. А что, это, что это за акция? Мы возложили цветы к памятнику Ленина. Мы за то, чтобы его установить. Фашистские негодяи его сорвали. Сегодня антифашистская акция. Каждый день мы приходим, возлагаем цветы. А, э -э памятник Ленину. Мы портрет его повешали, они каждый раз его сдирают, зубами грызут. Видите? Вандалы в Киеве, мы против этого вандализма. А представители какой организации? Мы войне? представители Компартии, представители организации Наследники Победы. Есть такая организация, в основном Молодежная. здесь Наследники Победителей в войне, в отечественной войне против фашизма. Мы против того, чтобы фашисты, и сегодня они с дубинами соломами, кувалдами. Это не мирная акция. Это фашисты, которые пришли сюда в Киев в западных областей. Они проходили обучение в лагерях. Сегодня их много. Власть не обращала на них внимания. Сегодня они здесь. Э, на этом Майдане собрались. Их немного, 1050 на Украину. Но голосливые басами своими 30 орут. Бендеровцы, фашисты, негодяи. А, а, вы каждый день проводите такие акции? Да? Каждый, день. каждый день. Мы возлагаем цветы. Сейчас Пока мы не успеем уйти. Они начнут его рвать, кусать, цветы разбрасывать. Вандалы. Я пришла, идя на Майдан, по пути заглянула э, э, посмотреть на памятник Вождю. Мне интересно было, почему здесь столько людей, почему цветы принесли. Ну так это бывшие коммунисты, которые хотят КГБшники. вернуть КГБшники, хотят именно вернуть КГБшники, Владу, которые расстреливали людей, люди в тюрьмах рожались, на каторге. КГБшники именно. Он посмотри, что делает коммуняки. Это провокатор. Взял, взял, взял накидку удара и якобы все. Я киянин, я родился в тюрьме. Мою мать изнасиловали, коммунисты изнасиловали. И это по идее Ленина. Ведь Ленин создал Психологию убийц создал психологию, которые люди друг друга убивают и не уважают. Я ненавижу Ленина.